На Сахалине была проведена операция по спасению самки сивуча, которая оказалась в бедственном положении, повиснув на штыре и захлебываясь в воде. Взрослая самка тюленя находилась в ужасной ситуации, висела вниз головой, периодически погружаясь в воду и пытаясь выбраться на поверхность. Хотя тюлени способны задерживать дыхание довольно долго, время неумолимо шло, и прилив приближался, угрожая ее жизни. Если бы прилив настиг ее раньше, шансов на спасение не осталось бы. К тому же она была ранена. Штырь проткнул кожу, что добавляло сложности в ее состоянии и усиливало риск. Специалисты, собравшись на месте происшествия, закинули стропы и осторожно подтянули животное, чтобы не причинить ему дополнительных страданий. Самые актуальные новости со всего мира у нас в телеграм-канале, ссылка в профиле.